вот, да. Вот мы такой невестку Минск, просто чтобы понятно, что он в Москве. Давай. Поїхали. А як він в господарі? Причем полный здесь или на заднем? А? Есть смысл полный здесь причем? На заднем причем. Повний? Да. Ні. Все? Сумеешь пишем, как...
Viteză era mare. Mai fi colo! Haide! Nu, și ăsta. Așa și... Eu doar am trecut aici. Vlad.
N-ai să ieși, Vlad. Dă-i eu trec, vrei? Cred că și groapă, blядь. А? Давай. Dă lumea încolo. A, nu las, că stai să mă țin pe acum. Hai! А? Нет. Да. Auzi? Vlad, tu ești așa și deodată ieși pe aici. Haide! Там, где вы поднимались. А? Нет, я не знаю, где это. Сейчас найдем, поэтому и ищу здесь.
Никуда не поедешь ты. Нормально. До нас уедь. Прибуляк деньки просто. Я дайте дякую, що просто тражик, а воїн бой страж з любов. Раз, два, три, пошел. Так. Я сюда уляком гору. Вариатор. Так, 1, 2, 3. Пошел. А? Крокодил. Крокодил. Да, не антрадио махан.